Привет-привет. Витаю вас. Как? Витаю. Витаю? Это по периоду как? Включайте. Google Translate перекладайте. Translate? Translate, так. А, Google Translate. То есть ты на двух языках разговариваешь, а на третьем не можешь нифига, да? А, а який третий? Який? Ра... ЮССР язык, не знаешь? ЮССР язык? Не знаю. Конечно. Да ладно. Ты родился в каком году? В 1976. В 1976 родился. Ты, соответственно, у тебя паспорт есть. Паспорт, естественно, еще есть. Советского Союза. Нет, не было. Не, Не было. Не было. На цей момент, коли я вже отримував паспорт, оце от утворення злоякісне під назвою Радянський Союз вже припинило своє існування. Мені пощастило, так? Ну не вийшло, так? Да? Ну, не, а... не було в мене паспорта Радянського Союзу. Не було Союзу. паспорт, а потім різко дали паспорт. свідоцтво про народження є. Свідоцтво про народження є, так. О, є. І там о, що, о, написано? Є. що написано? Що написано? Украинская Радянская Социалистическая Республика. Украинская, главное слово. Свидетельствие сия рождения. Так, свидетельство про народжение написано. Украинская. Украинский, Украинская. Советский что? Союз вообще. А как? Я что тебе только что сказал. Украинская как? Радянская Социалистическая Республика. Да не так там было написано. Че да ты что? Ну покажи. Ну, Не, я, знаешь, я я, я все документы вот, біля себе тримаю, чтобы всякому их показывать. Тащи, это основной А, а слухай, как а расшифровывается СССР. Советский Союз Социалистических Союз Республик. Ничего я, а РСФСР. Ты что мне сейчас проверять будешь? Не, ну мне просто цікаво. Что ты знаешь, что такое РСФСР? Погугли, погугли. Ну, то есть ты не в курсе, нет. Я хорошо, я погуглю, Нет, а почему я должен И, тебе... Б... Я, я, я же думал, туда. что ты федеральный, но ты ничего не знаешь. Что я? Что ты говоришь? Ну, что ты федеральный, ничего не знаешь. С... Ну, ты же с федерацией российской. Я вообще-то Советского Союза, Его уже нема, больше 30 лет. Какого? Ну, то ты из ты... какого-то, я не знаю, склепа тут мне вещаешь, что? Я вообще-то тебе извещаю, и вообще-то он как был, так и остался. Да, что? Ты шо? да ты что, да может... ты что, не Слушай, знал, Ты а покажи мне гроши, какими ты расплачиваешься. Гроши? Да, в магазин ты ходишь, гроши можешь там да. расплачиваешься, покажи, какие то тебя там гроши. Там написано, билеты Банка России, они а... не государственные, понял? А чего они Радянского Союза? А, а ну, да. что? А потому что... А, потому что пока что... Давай сейчас разбираться. Давай. Ты говоришь, какой страны? Украины. На основании чего? Что на чего? Вот такая Украина есть. Ну, типа, ты заявления какие-то писал или что? Я заявы? Не, написал я заявы. Ну, давай так. сейчас будем разбираться, братан. Известно. Да, да, да. да. Так а я пытаюсь, если ты, ты живешь в Радянском Союзе, покажи мне гроши Радянского Союза зачем гроши? Да mm -hmm. не меня в, банке советского Союза. В, в, в банку? Ого, <laughs> Такая трехлитровая банка, Ого. чи литровая? Паспорт, чи чи может баночка в тебе? Туда и свои покажи паспорт или свидетельство о рождении на основании чего ты гражданин Украины? По праву народжения, Это что я в народился в этой чудовой стране. Ш... Где ты родился? В чудовой стране. Это что такое чудо? Что это такое? Ну, это Google Translate тебе, алкоголик. Это по богу. Сумасшедший. С украинскими я, я не знаю, я какие понимаю. Я и так понимаю украинский. Это очень доброе. Так, давай продемонстрируй мне основания рождения на этой территории. Есть Представы народжения, но это мои батьки. Тебе они, они Блин, ты, ты точно кто идиот, это россиянец. Кто ты тогда такой? Кто Я гражданин Украины. Гражданин? Так. Нет. На основании тебе, чего? На основании чего ты стал гражданином Украины? На представе народження а в этой чудовой Документы мне предоставь, ні. чтобы ты стал гражданином. чтобы тебе надавать документы. У тебя есть ли о Конечно, есть. Но... Но. -го. Это твой основной документ. О, Я зрозумів. Він, Ладно, Гарсієнськ, їсти нудний. На початку ніби такий веселий був, зараз щось тебе зовсім вже понесло. Тебе алкоголь відпускає. чи що? Ти правду не хочеш слышать, до свидання. що, тебе алкоголь відпускає. Ти давай, що прийми, хоче, правду, давай, прийми якщо ще фунфирик, фунфирик прийми і продовжимо. Якщо хочеш услышати правду, продовжимо. Яку правду від тебе почути? Ти ж ти хочеш услышать правду? Давай прошоло підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас. Здравствуйте. Я з України з Києва. ви звідки. Я з Архангельска, север России. Прошу mm. Про що тут спілкуетесь? На какие темы разговариваете? Я чуть-чуть разговариваю украинскую мову, так как у меня бабушка палакала. Все чудово. Поэтому слегка так понимаю вас. Добре. Так, какие темы тут обговорюете? Про что разговариваете? Блин, да, во всем и ни о чем. Ага. СВО поддерживаете? Э, вот недавно до вас общался с человеком, и мы с ним очень классно пообщались по лит литературе, ага. по того мы с ним классно пообщались. Это очень добро. Я вопрос вам поставил, вы СВО поддерживаете? Честно сказать, я за мир. Я не... Меня мама с детства учила, что... Нельзя поддерживать никакое кровопролитие, потому что у меня мама глубоко верующая, uh -huh. и она поддерживала всегда uh -huh. разговор, а uh -huh. не кровопролитие. Uh -huh. Uh -huh. А бабушка у вас из Украины, из какого места? Она, насколько я помню, она была переселенцем. То есть она встретила моего деда в Чернигове. И уже переехали оттуда, в Архангельск. Когда пришли большевики, они переехали в Архангельск. Их сослали тут, туда. И бабушка балакала. Пела мне песни. <как> я И, думаю, для чего, для чего Россия напала на Украину? Вы знаете, я даже. Я не знаю. Я, я учился на втором курсе, когда все это началось. Мне это было без разницы, я беспокоился за свои оценки, за свое будущее. Ну так правильно, вот ваше майбутнее, вот вы закончили. вина продолжится, вас может мобилизовать. Я хотел уйти в армию, вот по поводу мобилизации. Я хотел уйти в армию, мне не дали уйти в армию. Мама не отпустила? не мама не пустила, а заикание не дало мне идти в армию. Не, ну зараз же всех возьмут. Там же бачите, сколько же там их. Больше миллиона уже тут в украинских ну, земле лежит. Ну, смотря в каком ты городе же живешь, тоже имеет место быть. А чему вы хотели идти воевать против Украины? Я ни в коем случае не хочу идти в войну. Не, ну вы, вы, вы сказали, что вы хотели идти по мобилизации. Я хотел уйти в армию в этом году только из-за того, чтобы mm -hmm. мне на работе, чтобы мне в работе было легче. Я бы мог себе найти другую работу с военным билетом. Только из-за этого. Mm -hmm. Ну, вот вы идете, подписываете контракт, вас отправляют до Украины. Я бы не подписал контракт. Потому mm -hmm. что. А моя... не Но ну, у меня вера не позволяет мне брать в руки оружие. Mm -hmm. А кем вы працюете, если что на секрет? И на кого хотели поменять профессию на яку? Православные, и только из-за из-за из того, что моя мама против того, чтобы я брал оружие в руки и кровопролитие продолжал дальше. И я кажу, а кем вы зараз працюете, и на какую профессию хотели поменять? Шо, для чего ну, вам армия потребна? Ну, смотрите, я учусь, то есть я не учусь, я уже работаю преподавателем актерского мастерства и режиссуры. Угу. Уже работаю. У меня есть свои дети, которых я обучаю. И чтобы мне зарабатывать больше, чтобы уйти в театр драмы Архангельский, мне нужно было военный билет. Для чего актеру исковый квоток? А, не хватало актеров. Не хватало а, каскадеров. Меня брали сразу на две должности: актер, каскадер. И мне сказали потом в итоге, давай военный билет свой, а у меня нет его. Uh -huh. И меня отправили, чтобы я получал военный билет. Uh -huh. Я пришел, мне сказали, у вас лагоневроз второй степени с периодичным замыканием нижней челюстных мышц. Мне выдали белый билет и категорию В. То есть в Каскадеры вас <таскадеры> не взяли? Что? Кажу, в каскадеры вас не взяли. Да. А, если на секрет, я вы вот, сказали, вы ви выкладач риторики, так? Ну. Так, а вот у тебя вада не заважає вам выкладать риторику? А, Чтобы вы понимали, когда специалист появляется, какой-то новый, всем становится все равно, если этот специалист мастер своего дела. Я заразу. Ну, у выкладателя вам не, не заважая. Ну, тобто, в армию вас не взяли, а выкладачем, знаете, вот. На работе это совсем другое дело. То есть на работе дети, которые я своим личным примером показываю всем детям, uh -huh. что это не помеха идти работать актером, идти работать диктором uh -huh. на все радио. Добре. Вот и все. Меня можливо... работодатель взял для примера. А можно у вас дома на запытание, есть? Заїкання у мене з народження. Я а, питаю, я не... можливо, у вас до мене запитання є. Я не питав, там, коли ви почали там заїкатись чи ні. Ну, мене це так. Не цікавить дуже. Ну, то есть, чого за заїкання у ні, мене? Ні, питання до мене є. Може щось про Україну хочеш узнати. Якщо чесно, ні. я. не понимаю тех людей, которые заходят, а что у вас там, а как вы там, вас надо убивать там, вас надо там вот это вот все. Я не люблю такое. Мне интересно просто а просто что вы уважаете, и как нужно с оккупантами Еще раз. Что треба делать с оккупантами? Блин, честно сказать, как я уже говорил, что я против всего этого так я и хотел. Ну я питаю, что вот с хорошо? И за оккупантов. Честно сказать, у меня нет даже своего мнения на этот счет. Я почувствую вас. Хорошо, добренько, все пока-пока. Шановные панство. сколько часу происходит э, данный YouTube канал, я не знаю. Боты нас, точнее, меня переследуют и выдаляются каналы моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і де живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!